Так, ну что, друзья, у нас все ближется к финальному этапу. Начали уже кровлю, сделали стропилку. На одном скате уже смонтировали кровлю. Вот так выглядит большая перемычка. Здесь будет портал стеклянный. Это угловая перемычка. На эту перемычку у нас опирается кровля. Так же, как и на несущую вот эту стену опирается кровля. Все сделано у нас по проекту. Начали монтировать дымоход. Дымоход быстро делать нельзя, он тяжелый. Ставим несколько рядов и ждем, когда застынет раствор. Дымоход у нас выглядит вот так. Он с вентканалом. Вот его комплектующие. Вот здесь будет выход трубы. Ну и тут в будущем поставится камин. Такие дела.